Так, лезет. Да, сегодня нет этой веревочки. Да, есть грива зато у него. Так, нормально, что ли? Собака, уйди. Ой, рысью пытается. Ах, не слушается. Не слушается. Ой, это же на строевой скачет. Ну-ка, ну-ка. Так же, как и на горке, все то же самое. Будет ехать самостоятельно. Главное, чтобы меня не сшибло. Так. Правая нога. Вот чубачок подставил. Аккуратнее. Строевой.
Ты куда пошла? Мы вышли в большой манеж.